Как прошел мой первый день в качестве волонтера на конюшне природной езды? Мы с подругой приехали к часу дня. Нам напомнили, как седлать лошадей и объяснили детали амуниции. В этой конюшне не используют железо, у оголовья нет трензеля и конструкция седел тоже отличается. Мы в 4 руки поседлали коней для первых гостей. Пока гости занимались, чесали собаку Шелби, убирали в денниках и следили, чтобы у всех коней было сено. Наша задача заключалась в том, чтобы готовить нужных коней для гостей и уточнять, кто сегодня на какой лошади поедет. Работы было не очень много, все наездницы очень самостоятельные. К вечеру в городе у подножия горы зажглись огни, мы расседлали и покормили лошадей и отправили их на ночной выпас.